Эволюция котика, вторая серия. Тем временем, когда котик спал. Тем временем в школе хозяина. Хозяин куда-то делся. Котик будет один. Но мы не знаем, когда хозяин вернется. Мы не знаем, что делать с котиком. Мы посмотрим, как он будет сам жить. Посмотрим. Хозяин оказывается не вернется. На третьей серии будет новый хозяин. Ладно, посмотрим сначала, что будет делать кот. Мяу. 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 Мяу.
Я тебя убью. Если ты не подпишешься на канал, то я тебя убью. Вторая серия. Эволюция котика. Вторая серия закончена. Ждите третью серию.